При Богдане Хмельницком, кстати, у нас было уникальное государственное устройство. Ну, как уникальное, для того времени. То есть это была, по сути, военная демократия. То есть голосовать могли только военнослужащие, назовем их так, то есть казаки. Вся территория, то есть как это происходило, ну, взбунтовались три воеводства. Киевская, Братславская и Черниговская. И ну, поначалу даже не, не шла речь о выходе из Речи Посполитой. Ну, это было, скажем так, по сути, сепаратистское движение. Вот. И то есть, началась война с Речью Посполитой, да, с Польшей и Литвой. Конечно, силы были неравны, то есть у Польши и Литвы сил было намного больше, но вот эти территории, которые подчинялись Богдану Хмельницкому, они поделились на полки, типа районы. То есть Уманский полк, это Уманский район, Нежинский полк, это Нежинский район и так далее. И то есть все э, добровольцы, которые с этой территории служили в полку, то есть вот Уманский полк, да, то есть вот так, хочешь обрабатывать землю, ковыряйся в ней, а если тебе скучно, записывайся в полк, пожалуйста, пришел, тебе выдали ружье, но ну, тебя могут убить, но ты можешь участвовать в выборах, то есть выбирать полковника. Суманский полк выбирает себе Уманского полковника и так далее. А потом эти полковники собираются и выбирают себе гетьмана. Вот. Там ну, а гетьман уже назначается там, генерального писаря и так далее. То есть получается, если человек был готов отдать свою жизнь на войне, то он имел право голосовать. В принципе, в этом логика была. Тем более, что была такая сильная военная опасность. И вот мы много лет жили по такой системе, то есть э, голосовать имели право все, кто служит в армии. Вот, ну иногда, кстати, гетмана выбирали не полковники, а ну так называемые черни, ну то есть простые рядовые казаки. Вот Черная Рада она называлась не потому, что там черный цвет был. Ну, она, кстати, да, была не очень удачная, но то уже не важно. А в Черная Рада она называлась, потому что там э, ну, Чернь принимала участие в выборах. То есть это не 12 полковников себе в гостинице Хаят встретились, условно, там. И так, давайте выберем, кто из нас будет самый главный. А собралась, я не знаю, там несколько тысяч голоты. И кто кого выкрик... выкрикнет. Ну, там печально закончилась, но это уже не важно. Короче, вот была у нас прямая военная демократия когда-то. Ну и достаточно долго. Потом уже это до тех пор, пока уже гетьманов из Москвы не начали назначать, то тогда это уже все закончилось. Автобусные билеты на сайте Рубикон.